Всем привет! Сегодня технический влог, так сказать, необычный для моего канала. Что произошло? Происходит следующее. Садишься в машину, заводишь ее, включаешь печку, и ничего не происходит. Чтобы она заработала, надо сделать вот так. Ударил, заработала. И печка издает звуки посторонние, то есть шумит. Раньше она тихо работала. Значит, с моторчиком проблемы. А это, ой, какая проблема. Короче, чтобы отдать сервис тачку, в среднем в районе 5 стоит, чтобы они поменяли моторчик. И сам моторчик стоит тоже в районе 5. В общем, десятку выходит. Сейчас буду пробовать сделать сам. Сейчас разберу, посмотрю, может быть в лопастях что-то застряло, может быть щетки уже подстерлись, потому что отходит, может быть запачкалось. Тут даже нет салонного фильтра, туда вся херня идет. Поэтому, если у кого-то есть такая же проблема с печкой на Логанах, на Сандеро, на Альмерах, короче, на эту класс машин, то смотрите видосы, будете знать, как самому починить. А я пока поехал за отверткой. Нужна отвертка Torex T20, чтобы открутить, потому что в Ренохах французы придумали так, что не обычная крестовая, а как шестигранник отвертка. Поэтому еду в магазин покупать, потому что у меня ее нет. Это был второй магазин, в котором, к сожалению, нет такого ключа, отдельно не купить. Работай, сучка. Объездил, наверное, 4 магазина или 5 автомобильных, нигде нету. Вспомнил, что есть магазин все инструменты. Там есть все. Вот я заехал. Вон он, магазинчик. Купил отверточку, цена вопроса 300 рублей, 280. Но мужик говорит, вообще огонь. Так как гаража у меня нету, поэтому буду снимать вам в таком прекрасном месте. Такая вот локация. Буду мерзнуть. Но лучше померзнуть сейчас, чем мерзнуть постоянно. Ладно, меньше слов, больше дела. Начнем. Сначала, чтобы достать, нужно моторчик достать, снять вот эту резинку. Снимаем резиночку вот эту таким простым способом. И нужно снять вот эту обшивку пластиковую. Вообще нужно, желательно иметь при себе лопаточки пластиковые вот эти для снятия пластика, облицовки. Но так как у меня нету, я буду стараться аккуратненько снять просто руками. Вон там защелки есть. Нужно их отщелкивать и снимать. Конечно, желательно ничего не поломать, иначе потом будет дребезжать. Снял я облицовку. Берем нашу отверточку Torex T20, которую я искал долго, и откручиваем. Но это не саморез, это болтик. Они с резьбой, они не саморезы. В общем, откручиваем один здесь, затем один вот здесь надо открутить, так как у меня нет вот этой пластиковой ложечки, у меня есть огрызок вот такой тоненькой отвертки. Аккуратно заглушку поддеваем, вытаскиваем и здесь такой же болтик откручиваем. Затем снимаем магнитолу, пришлось мне бороду немного снять, она снимается тоже легко. Снимаем магнитолу для того, чтобы вон там вдалеке, сейчас попробую показать, фонариком посвечу, вон там есть болтик. В общем, когда разберете, вы увидите, там есть болтик такой же, его тоже нужно открутить. Я там болтик открутил, в общем, получается всего один болт за магнитолой, один вот здесь заглушкой, заглушечку не отломайте, и один вот здесь под обшивкой. Все, 3 болта открутили, можно отгинать торпеду. Чтобы отогнуть торпеду, снизу надо захватить ее. Хватаем снизу. Там направляющая в ней есть просто. Все, видите, я ее оттопырил, вот она болтается. Некоторые откручивают 2 болта, здесь и здесь. Но лучше всего там тоже открутить, чтобы больше ход был. Потому что когда будете моторчик доставать, нужен большой ход. Все, и теперь надо туда вниз пролазить. Сейчас будем пролазить. Так, пробуем пролезть. Чтобы туда пролезть, нужно сделать вот так примерно. Как-то так. Так, я его открутил еле-еле, но теперь надо достать его, потому что здесь мало места. И он там застревает. Еще это надо сделать крайне аккуратно, чтобы лопасти не поломать. Я ее победил, вытащил.
важный момент, когда будете вытаскивать, аккуратно. Вот эти пластиковые не поломайте, вы вытаскивайте аккуратно. И там будет провод. Чтобы вытащить этот провод, это просто фишка. Вы ее, отгинаете усик и вытаскиваете аккуратно. Тоже лучше не сломать, а иначе придется все равно его новый покупать. Либо фишку вы сломаете, придется провода перепаивать. Вот я его вытащил. У меня без кондиционера. У кого есть кондиционер, у того будет вот эта часть пластика, она будет подлинней и будет тяжелее выходить. Все, я его вытащил. Сейчас буду рассматривать, что с ним не так, почему гудит. Подключил я его обратно на фишку, визуально там все окей. Сейчас попробую включить. Так, выключено. Включить печку, он будет крутиться. Посмотрим, будет гудеть или нет. Может быть, мусор застрял там где-то в самом, где он находится. Так, главное, чтобы руку мне не захуярило. Это надо как-то зафиксировать аккуратненько. Какой-то шелест есть все равно. Ну нет, такого шелеста, как когда он стоял на месте, нету. Значит, может быть, что-то там застряло. Сейчас надо руку туда запихнуть. И вот моторчик сразу срабатывает. Так, ребятки, нахожусь вот в таком положении. Засунул руку туда. Смотрите, что я там нашел. Листик. Просто листик. Сейчас еще попробую поковыряться. Но, возможно, дело в этом. Потому что, я в таком положении, вы простите, но вынужденная мера. Потому что даже самый мелкий какой-нибудь мусорик попадет, какой-нибудь маленький листик, и уже начнутся проблемы с вентилятором. А здесь нету даже воздушного фильтра, туда попадает вся херня. Сейчас еще чуть поковыряюсь, может быть, еще что-нибудь надыбаю. Просунул руку максимально как смог. В общем, нашел один листик. И вот что я хочу вам сказать. Достаточно самый минимальненький листик какой-нибудь соринка такая, какой-нибудь пенопластик попадает сюда, и начинается максимальный дискомфорт. Начинается, кажется, что чуть-чуть попало в мусор, но шум стоит лютый. В общем, шум был у меня из-за этого. Поэтому сам моторчик вроде как живой. Хотя раз уж я его снял, я думаю, сейчас еще разберу, посмотрю щетки, в каком они состоянии. Валио Рено, видите, сейчас фокус будет. Валио Рено, это еще заводской, значит, еще не меняли. Чтобы разобрать мотор, вот здесь 3 защелки есть, 1, 2, 3. Сейчас их подогну отверточкой и вытащу. Я их отогнул, весь измазался, уже грязи оттуда сыпется до хрена. Так, снимать и доставать одной рукой неудобно. В общем, тянем на себя и достаем. Вот. Там еще мусора можно почистить. И вот он сам моторчик. Сейчас будем смотреть щетки. Сейчас покажу, но буду делать не снимая, потому что неудобно одной рукой держать камеру. Щетки находятся вот здесь, вот под этой скобой. И также с этой стороны. Отгинаете просто и достаете. Ладно, сейчас попробую, может быть, одной рукой. Главное не потерять, чтобы не улетело. Потому что там пружинка стоит под ней. Отверточкой вот так подковырнул. И вот здесь пружинка. Смотрите аккуратно, вылетит, потеряете. Вот она выскакивает. И потом не найдете. Вот она так. Затем вот там щетка находится. Поддеваете отверточкой также. И достаете, смотрите ее на износ. В общем, достать ее проблемно. И я ее не буду, потому что я так вижу. Щетка у меня уже подизношена. Можно поменять. Но сейчас я ничего с этим не сделаю, потому что ее надо припаивать. Вот я там отогнул. Ну и также у меня якорь уже подстерт. Видите, износ якоря. Поэтому сейчас, как смогу, от грязи все почищу. Соберу обратно. Гудеть она уже не должна. Но если будет также плохо включаться, ударять по печке придется.
Значит, все, этот мотор уже под замену, потому что якорь уже износился, и тут уже как бы ничего не поделаешь. Нет, ну если вы кулибин какой-нибудь прям, и вы сможете поменять якорь, найти его, поменять, ну, я думаю, это того не стоит, поэтому проще его купить. Сейчас собираю все обратно. Подключил обратно, хочу сейчас проверить, что все окей, но я уже проверил. Будьте аккуратны, я сейчас подключил, у меня включено зажигание было, и печка была включена, мне чуть пальцы нахер не оторвало. Поэтому будьте аккуратны, смотрите. Подключил, все включаем, проверяем, что все крутит, дует. Вроде бы все работает окей. Ну, теперь осталось обратно поставить. А поставить обратно это так же сложно, как было вытащить его оттуда. Сейчас полезу туда. Опять я нахожусь в таком положении. Кстати, довольно-таки неплохо. Ну, быстро я его поставил обратно. Уже включил печку, проверил. Вот, вроде все работает. Вылазю обратно. Моторчик на месте. Работает без посторонних шумов. Прям замечательно. Все, собираем все в обратном порядке. Ставим торпеду в направляющий, закручиваем 3 болта. Магнитолу одеваем, и все готово. Смотрите, пока я ремонтировал, что у меня тут произошло. Снег. Тут снег, чехол весь измазан. Наверное, лучше постирать. В общем, все заляпано, ковер вообще жесть. В таких условиях я снимал, потому что мне нужно было отремонтировать и показать вам. Поэтому, я думаю, это заслуживает лайка. Я весь промок, я весь замерз. Все измазал, все грязное. Но я это сделал. Поэтому с вас лайк, подписка. Ну и до новых встреч.